Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Михаил Кириленко, и сегодня у нас разбор современной исполнительницы Дуа Липы, песня New Rules. Скажу несколько слов об этом треке. Значит, трек Дуа Липа New Rules был выпущен и загружен на стриминге в 2017 году. Он из альбома Дуа Липы, кажется, первом ее альбоме. Написан в стиле электропоп, tropical house, EDM. Ну, по сути, это дэнс-поп, поп-музыка с элементами различных стилей. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Too many times, too many times. My love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself. To myself. 1, don't pick up the phone. You know he's only calling cause he's drunk and alone. 2, don't let him in. You have to kick him out again. 3, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count him. Но тут уже поинтереснее. До этого был разбор Майкла Джексона. Тут, конечно, аранжировка более насыщенная. Ну, давайте разбираться. One, то есть это слово один, потому что там дальше в бридже будет, в прихорусе one, и что-то напоет тун-дун-дун-дун, поэтому идет рефреном вот этот счет во всей песне, то есть это одна из идей, и идет по каналам. One, one, one. Очень интересно и обработано эффектом. Еще идет всплывание, вот это вначале, это делается реверсивной реверберацией или реверсивным румом, тоже очень интересный эффект, может быть, как-нибудь покажу на канале, как его делать, видите, в поп-музыке используется, но я часто тоже его слышу. Кстати, у Джексона тоже был реверсивный эффект в Билли Джине, хотя разница между этими треками почти 40 лет. И сразу начинается первый куплет с теми же инструментами. Вы видите, что интро, оно очень короткое, то есть оно буквально 4 такта. В отличие от старой музыки, где интро могли быть более долгими. Например, Майкл Джексон, вот тоже мы разбирали, Билли Джин. Там очень долгое интро. Даже Квинси Джонс хотел его сократить, но Майкл Джексон говорит, нет, я хочу танцевать в этот момент, и не дал сократить интро. А сейчас вообще время более ускоренное, и интро очень короткие. Темп песни, кстати, вот я забыл сказать, 116. Куплет. Значит, что бросается в глаза? Много высоких на вокале. Ну, вообще для современной музыки это свойственно, но звучит очень хорошо, и голос вообще хорошо звучит, и холл на голосе, дилея нет. Голос впереди. У Джексона был ритм впереди. Вот тунт. То есть именно барабаны. Здесь впереди именно прям вот голос. И сразу бэки вторят, они идут по бокам. То есть это стерео. И они идут тише. Впереди голос, который что-то спел, высказал. Потом чуть-чуть назад отдаляют нас вот эти бэки. Пространство выстроено именно таким образом. Добавилась перкуссия. Вот эти вот удары слева, обратите внимание. Такой рум на них очень интересный. Такое, то есть небольшое пространство. И обратите внимание, что куплет, как бы продолжаясь, то есть мы еще в прихорус не перешли, куплет изменил свою структуру уже сейчас. Появляется бас и появляется другая вокальная линия.
Ну, тут бас просто шикарный. Он, во-первых, ниже, да, чем раньше был в музыке, очень низкая нота. Вот это вот тун-дун-дун. Вокальная мелодия поменялась. И эффект ревера изменился на голосе. По-моему, там слово My Love. Значит, и оно длится ревером. Это уже сделано либо автоматизацией, либо как-то по-другому. Но, то есть, это уже спецэффект на голосе. Все, потом нет. То есть это эффект только на вот это слово. Опять это же перкуссия. Тын-тын-тын. Опять приходим на прихорус с эффектом всплывающим. Очень эффектно звучит. Но это уже не голос. Это, скорее всего, что-то другое. Либо это хвост от снейра, либо от щелчка, либо от какой-то перкуссии, либо просто от какого-то эффекта. Тут уже идет такой разгон, бас играет тун-тун-тун-тун по-другому. И добавляется справа синт. Тун-тун-тун. Обратите внимание на этот звук. Тоже очень сочетается. Все минимально. Аранжировка на самом деле довольно минималистичная, но вот как все подобрано и как звучит. Музыкально еще очень хорошо спродюсировано. Давайте послушаем отдельно сайт-канал и посмотрим на этот синт. Слышите, тун-тун. То есть он постоянно повышает, то есть добавляя нагнетание к припеву. Барабаны. Это бочка, ту-ду-ду-ду-дун, вот так вот играет. И бас. Вот этот эффект, честно сказать, мне он вообще непонятен, я даже не понимаю, как он мог быть сделан. Вот это голоса. Тут точно есть холл, какой-то ревер. Да, холл слышен в стерео, это точно. Может быть, это такой вот звук роботизированный от автотюна. Ну вот точно не знаю. Резко ревер вообще затих автоматизации, все, его нету. Все, тишина. То есть хвоста от ревера нету, его убрали. Ну, тут продакшн, да, конечно, здорово. Все продумано, каждый вот элемент песни. Вместо первой доли идет взбивка. Опять перкуссионно-барабанная. И потом только начинается бочка. То есть, по идее, тут уже должен быть начаться припев. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А мы слышим какой-то брейк барабанный. Ну и я назвал это припевом хорус, я так понимаю, это он и есть, но тут это не классический припев, где вот просто какая-то мелодия играет, голосом пропевается. Просто повторяется фраза I got no rules, у меня новые правила, ну, там вот она посвящена тоже отношениям, и добавляется по инструментам вот эту вот на сильную долю, насколько я понимаю, тыт-тыт-тыт, именно, ну, типа браса или трумпета, только синтезированного. Продолжается вот этот бас. Дун. Бас играет длинные ноты, в то время как барабан играет ритм не прямой бочкой. Тун. То есть барабан играет, да, предположим, что-то такое, а бас играет длинные ноты. Дун. И они вообще друг другу не мешают. Это тоже очень хорошее аранжировочное решение. Ну и с голосом тоже тут отдельный продакшн. Давайте послушаем стерео, что там за инструменты у нас. Играет еще клавиши. То есть постоянно идет вот этот вот грув. Клавиши, которые были в куплете. Этот же тембр. Похож. Перкуссии играют, в общем, достаточно интересно все сделано. Сразу начинается второй куплет. И на втором куплете в чем разница? Если первый начинался вообще без бочки, то тут уже бочка играет, причем четвертями. Тун. То есть более классический для поп-музыки вроде бы идет рисунок. Но потом он опять изменится.
Это же перкуссия. Тын-тын-тын, тын-тын-тын. Бэки. Все то же самое, только вот добавился вот именно вот бочка. По вокалам чуть-чуть по-другому. Now I'm standing back from it. I finally see the pattern. Видели ДЛМ, голос повторился, тоже интересно звучит. Выход другой, ну слышите, да, совсем другой эффект. Опять вот это идет либо реверсивный, ну другого уже звука, и какие-то бэки новые. Продолжает бочка четвертями. Тоже бочку продолжает. Все очень похоже. Ну, может быть, что-то добавил. Гитара, по-моему, добавилась. Ее очень трудно расслушать, но она там, наверное, есть. Слышите, там звук. Какой-то новый звук. Гитара. Тат-тат-тат. На слабую долю играет. Аккорды. Да, вот такая вот аранжировка. Посмотрим, изменилось ли что-то у нас в припеве. Наверное, вот эта вот трещотка появилась. По-моему, ее не было. Продакшн такой, смесь вообще всех стилей. Трещотка вообще, по-моему, с трэпа, ну или с хип-хопа, ее где только не используют. Ритм, не знаю, ну, брейкбит, боюсь просто сказать, не то. Вот очень много субжанров в электронной музыке, но очень много всего достаточно. В смесь это звучит, конечно, ну так необычно, интересно. Песня уже почти 7 лет, кажется, что она не так давно и вышла. Ну вот бридж. Тут как бы идет отступление. Ну, тут много новых звуков. Тут этот вот, да, то есть синтезированный. Там была форманта на голосе, тоже под ревером далеко. Либо питчер, либо форманта. Слышали? I got new rules. И голос чуть дальше, больше ревера, наверное. Все, и переходим как бы на прехорус классический. Вокалы добавили. Ну и третий приход. Воу, этот голос точно с дисторшеном. Слышно, он более сухой, он больше впереди даже. Чуть-чуть по каналам прошелся, как будто бы. Вот так, чуть-чуть. Тоже голос. Вот, добавились клавиши, их не было. Тун, тун, как в прехорусе. Может быть, даже тем же и звуком. Под конец песни, в общем, она такая максимально развивается, как может.
отчетливо слышно, что на голосе дисторшн, ну, либо овердрайв. Тоже частый эффект достаточно используется в поп-музыке. Ну да, ребят, в общем, такая композиция. Давайте немного попытаюсь еще рассказать кое-что про процессинг. Значит, как построен баланс. Смотрите, бочки. Была эпоха, когда была бочка просто одна, там бас был, синкопировать с ней, дун-ду-ду-дун, например, да, там вот так звучало. Сейчас бочка с басом как выстроена? То есть баса больше, бас ниже. Вот, а бочка играет, так как она играет рисунок, то есть бас тут прям занимает больше пространства внизу, чем бочка. Хотя бочка тоже отчетливо слышна, разумеется, по балансу. Но тоже основано на ритме, то есть впереди голос и ритм. Потому что инструменты тоже слышно, но нет вот какого-то такого солирующего инструмента, ну, кроме, наверное, вот этого браса в припеве, который бы был явно слышен всю песню. Все подыгрывает, все помогает. И вот отчетливый, как бы, этого трека тоже отличительная черта, ну не отличительная черта, то есть его звучание, голос и много высоких, а много низких частот тоже. То есть в треке много высоких и низких частот. Опять, по сравнению с чем? Ну, со старой музыкой это однозначно так. Может быть, даже по сравнению с какими-то современными треками. То есть трек достаточно низастый, прям низ глубокий, и верхастый. Да, и вот высокие частоты на голосе, они выше даже, чем медь хай-хэта. Надеюсь, разбор вам понравился. Все ссылки на свои контакты я оставлю в описании. Также подписывайтесь на мои другие соцсети. И если вам понравилось видео, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал. Вы меня таким образом поддержите. Спасибо большое за просмотр и до новых встреч!